ночи, уважаемые телезрители. В прямом эфире информационная программа «Новости» в студии Тойр Пиров. 16 декабря основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, и председатель Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали, в столице страны сдали в эксплуатацию предприятие по производству полипропиленовых мешков общества с ограниченной ответственностью «Гаюр-Пак», построенное отечественным предпринимателем Акбаром Гуломовым. 16 декабря основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, и председатель Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали, в столице страны сдали в эксплуатацию предприятие по производству полипропиленовых мешков общества с ограниченной ответственностью «Гаюр-Пак», построенное отечественным предпринимателем Акбаром Гуломовым. Данное предприятие свою деятельность осуществляет на основе современных отраслевых технологий ведущих мировых компаний. Оборудование для предприятия было закуплено у ведущей немецко-австрийской компании Starlinger & Co. GmbH, которая в настоящее время в Центральной Азии не знает аналогов. Предприятие «Гаюр-Пак» имеет потенциальную возможность ежегодно производить 50 миллионов штук полипропиленовых мешков высокого качества и предлагать покупателям. Производимые компанией мешки являются одноразовыми, удобными и экологически безопасными. На предприятии «Гаюр-Пак» постоянными рабочими местами и хорошей заработной платой обеспечены 140 местных жителей, которые прошли курсы переподготовки кадров. Следует отметить, что группа предприятий «Гаюр» в составе 3 предприятий ежегодно производит 2,5 миллиона тонн цемента. В связи с этим возрастает спрос на полипропиленовые мешки. Отсюда 80% производимых предприятием мешков будет использоваться для удовлетворения нужд самой компании, а оставшиеся 20% будут предлагаться другим отечественным предприятиям и цехам и экспортироваться в другие страны. До сегодняшнего дня этот ассортимент продукции импортировался из других стран. Отныне полипропиленовые мешки нового предприятия «Гаюр-Пак» существенно снизят зависимость сферы от импортируемой продукции. Внедрение технологий нового поколения позволит обеспечить безотходное производство и часть переработанных материалов переправлять на другие промышленные предприятия для производства новых наименований промышленной продукции. Помимо мешков, предназначенных для цемента, «Гаюр-Пак» также имеет возможность по заказу производить полипропиленовые мешки, предназначенные для муки и других видов пищевых продуктов и химикатов. Все этапы производства полипропиленовых мешков, начиная с переработки сырья до производства конечной продукции и ее декорирования, будут налажены на вновь созданном предприятии. Общество с ограниченной ответственностью «Гаюр-Пак» создано на территории первого парка инновационных технологий в Душанбе, где налажено производство продукции по международным стандартам. На новом предприятии также есть лаборатория по проверке качества, и его продукция будет реализовываться только после заключения специалистов лаборатории. Лаборатория оснащена современным оборудованием и аппаратами, что позволяет досконально и всесторонне проверять качество конечного продукта. Сдача в эксплуатацию этого предприятия является продолжением мер по достижению 4-й стратегической цели – ускоренной индустриализации страны. В ходе ознакомления с деятельностью производственного предприятия президент страны высоко оценил начинание отечественного предпринимателя и дал ценные советы и рекомендации по увеличению объема производства конкурентоспособной продукции.
Сегодня основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, вместе с председателем Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателем города Душанбе, уважаемым Рустами Эмомали, на территории первого парка инновационных технологий дал официальный старт первому этапу деятельности предприятия по производству диодных ламп и других осветительных приборов ООО «Гаюр Корея Технологи», построенного местным предпринимателем Акбаром Гуломовым, и ознакомился с производственным процессом. 16 декабря основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, вместе с председателем Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателем города Душанбе, уважаемым Рустами Эмомали, на территории первого парка инновационных технологий дал официальный старт первому этапу деятельности предприятия по производству диодных ламп и других осветительных приборов общества с ограниченной ответственностью «Гаюр Корея Технологи», построенного местным предпринимателем Акбаром Гуломовым, и ознакомился с производственным процессом. На предприятии постоянными рабочими местами и хорошей заработной платой обеспечено 40 человек. Здесь налажено производство более 100 наименований продукции. Производственная мощность нового промышленного предприятия на первом этапе составляет 100 тысяч штук ламп в месяц и 1 миллион 200 тысяч в год и ориентирована на удовлетворение нужд внутреннего рынка. Предприятие по производству диодных ламп и других осветительных приборов является единственным в стране и по непосредственному указанию главы государства, уважаемого Эмомали Рахмона, построено в рамках сотрудничества группы предприятий «Гаюр» с привлечением инвестиций корейской компании «Gaia Energy Co. Ltd. с целью достижения ускоренной индустриализации страны. Предприятие по производству диодных ламп и других осветительных приборов расположено на площади 400 квадратных метров и имеет склад сырья, производственную линию, склад готовой продукции и лабораторию. В настоящее время предприятие производит диодные лампы для автомобильных и пешеходных дорог, улиц и проспектов, а также для украшения зданий и сооружений и внутреннего освещения домов. Производство диодных ламп на предприятии, налаженное с использованием современных технологий, позволяет увеличить их работоспособность до более 100 тысяч часов. В ходе ознакомления президентом страны с процессом производства, монтажом осветительного оборудования на этом предприятии было сообщено, что лампы полностью управляются из одного центра посредством цифровых приборов и программ. При уменьшении движения автомобилей и пешеходов снижается напряжение электроэнергии или частично отключается, что способствует экономии электроэнергии и продлению срока службы ламп. Лампы функционируют бесшумно и предназначены для работы в условиях проливных дождей и снегопадов, а также способствуют осуществлению проекта «Умный город». Продукция, производимая на новом промышленном предприятии в городе Душанбе, является импортозамещающей и имеет гарантийный срок от 1 до 3 лет. В ходе беседы с руководством группы предприятий «Гаюр» глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, дал ценные указания и рекомендации по полному использованию имеющихся мощностей в этом направлении и созданию новых рабочих мест для граждан страны. На первом этапе деятельности промышленного предприятия были внедрены оборудование и технологии для монтажа и контроля качества продукции, а также осуществлен импорт отдельных частей диодных ламп из Республики Корея и их установка. Деятельность предприятия по производству диодных ламп и других осветительных приборов в городе Душанбе будет осуществлена в 3 этапа. Здесь лидеру нации, президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Рахмону, был представлен проект строительства 4 новых промышленных предприятий, а также 2 и 3 очереди предприятия по производству диодных ламп и других осветительных приборов. Было сообщено, что на 2 и 3 этапах деятельности предприятия предусмотрен импорт производственного оборудования и технологий из Республики Корея, благодаря чему будет налажено достаточное производство диодов и других деталей ламп внутри страны. Производственная мощность предприятия на 2 этапе составит 12 миллионов, а на 3 – 20 миллионов штук диодных ламп и других осветительных приборов, благодаря чему будет создано 150 новых рабочих мест. Группа предприятий «Гаюр» в рамках реализации конкретных целей во имя достижения ускоренной индустриализации страны на территории первого парка инновационных технологий также запланировала строительство 4 новых совместных предприятий, в частности, по производству красок нового поколения, текстильной продукции, сантехнического оборудования и электрических приборов. Напомним, что предприятие по производству диодных ламп и других осветительных приборов в городе Душанбе является первым совместным предприятием Таджикистана и Республики Корея. В период независимости Республика Таджикистан расширила сотрудничество с Республикой Корея и наладила двусторонние и многосторонние отношения
улучшения в большинстве сфер, представляющих обоюдный интерес. Как было сообщено, со сдачей в эксплуатацию новых промышленных предприятий в рамках совместного сотрудничества с Республикой Корея будет образовано еще 250 новых рабочих мест и заложена прочная основа для производства импортозамещающей продукции и ее экспорта. Лидер нации, уважаемый Эмомали Рахмон, расценил как образцовое начинание руководителя группы предприятий ГАЮР Акбара Гуломова в направлении внесения вклада в реализацию государственной программы содействия экспорту и импортозамещению в Республике Таджикистан на 2016-2020 годы и дал ответственным лицам конкретные указания и поручения для увеличения производственной мощности и налаживания экспорта отечественной продукции в страны региона и мира. Сегодня в городе Душанбе при участии основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона и председателя Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателя города Душанбе Рустами Эмомали было сдано в эксплуатацию предприятие общества с ограниченной ответственностью «Мукомольный комбинат Душанбе». В столичном районе Шох-Мансур города Душанбе при участии основателя мира и национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона и председателя Маджлиси Милли, Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателя города Душанбе Рустами Эмомали было сдано в эксплуатацию предприятие общества с ограниченной ответственностью «Мукомольный комбинат Душанбе». Душанбинский мукомольный комбинат, который простаивал более 30 лет из-за устаревших производственных линий, при поддержке лидера нации Эмомали Рахмона и председателя города Душанбе Рустами Эмомали с целью развития промышленности и увеличения производства качественной продукции был полностью обновлен отечественными предпринимателями на сумму более 50 миллионов сомани. Все здания комбината были отремонтированы с использованием высококачественных строительных материалов и привлечением местных строителей. Общая площадь Душанбинского мукомольного комбината составляет 4 гектара, а строительство, реконструкция и модернизация существующих зданий позволили в короткие сроки приобрести и установить новые производственные линии от ведущих европейских компаний и китайской компании Ковка Engineering and Management. Лидеру нации было сообщено, что установленная производственная линия является самой современной и уникальной с точки зрения технологий и технических характеристик. Автоматический режим работы требует меньших затрат труда в производственном процессе. С вводом в эксплуатацию Душанбинского мукомольного комбината в общей сложности 100 местных специалистов получили рабочие места и хорошую заработную плату. Данный комбинат перерабатывает 400 тонн пшеницы в сутки и производит более 10 видов муки под названиями майса, хуша, санбула и суфра. Также будут запущены линии по производству макаронных изделий, широкого ассортимента хлебобулочных и кондитерских изделий. Продукция завода фасуется в упаковке разных объемов в соответствии с требованиями мирового рынка и предлагается покупателям. На Душанбинском мукомольном комбинате для обеспечения внутреннего рынка отечественной продукции в будущем будет введен в эксплуатацию ряд новых цехов по производству макаронных и хлебобулочных изделий. Также с учетом спроса будет построен цех по производству диетических продуктов из сои. Здесь также будут производить корма для птицы, рыбы и других животных. В Душанбе в ближайшие дни откроются фирменные магазины «Душанбинский мукомольный комбинат». Бесперебойная работа комбината может сыграть важную роль в стабилизации стоимости хлебобулочной продукции и будет способствовать укреплению отечественного производства. В дальнейшем с вводом новых мощностей на Душанбинском мукомольном комбинате объемы производства увеличатся, а также увеличится количество рабочих мест. На Душанбинском мукомольном комбинате имеется склад вместимостью 32 тысячи тонн пшеницы, склад площадью 5000 квадратных метров для хранения более 3500 тонн муки и склад для хранения соевых бобов и измельченной пшеницы. А через предприятие пройдет железнодорожная ветка, что значительно снизит затраты на транспортировку товаров.
Для доставки продукции в точки продаж и торговые центры было закуплено 10 единиц современных грузовых автомобилей различных габаритов. Для определения качества импортируемой пшеницы и производимой продукции на Душанбинском мукомольном комбинате создана лаборатория с современным оборудованием, которое обеспечивает качество производимой продукции. Производственно-технологическая лаборатория при новом комбинате Орди Душанбе оснащена всем необходимым лабораторным оборудованием. Мы имеем в наличии экспресс-приборы, которые помогают нам в считанные минуты произвести необходимый анализ зерна и производимой продукции. Лаборатория аккредитована по требованиям международного стандарта, имеет сертификат аккредитации. Мы имеем сертификат аккредитации по ХАСПу и также сертификат по требованиям международного стандарта ISO 9001 по сертификации пищевой продукции. В лаборатории область аккредитации распространяется на поступаемое сырье, это зерно пшеницы разных классов, и на выпускаемую продукцию. Выпускается мука высших сортов для хлебопекарного производства, мука для макаронного производства, а также выпускаем муку для национальной выпечки. Персонал лаборатории полностью укомплектован опытными работниками, а также молодыми специалистами, выпускниками Национального таджикского университета. Все работники лаборатории имеют доступ к проведению анализов, которые входят в область аккредитации лаборатории, полностью владеют всеми методами. В беседе с рабочими и специалистами общества с ограниченной ответственностью Душанбинский мукомольный комбинат лидер нации Эмомали Рахмон подчеркнул, что в процессе реализации 4-й стратегической цели ускоренной индустриализации страны отечественные предприниматели вносят большой вклад. Правительство Республики Таджикистан установило значительные льготы для отечественных и зарубежных предпринимателей. Правительство Республики Таджикистан установило значительные льготы для отечественных, зарубежных предпринимателей и инвесторов при строительстве новых промышленных предприятий и внедрении современных производственных технологий. В результате за последние годы наряду со строительством и реконструкцией образовательных, медицинских и культурных учреждений в Душанбе были введены в эксплуатацию сотни новых промышленных предприятий, что создает благоприятную основу для обеспечения внутреннего рынка отечественной продукции и создания новых рабочих мест. По сообщению исполнительного органа государственной власти города Душанбе, к 30-летию независимости Таджикистана в Душанбе будут введены в эксплуатацию около 70 новых промышленных предприятий. Сегодня прошла отчетно-выборная конференция Федерации футбола Таджикистана, где нынешний президент Рустами Эмомали был переизбран президентом Федерации футбола Республики Таджикистан на новый 4-летний срок. Отчетно-выборная конференция Федерации футбола Таджикистана состоялась в гостинице «Хаят Редженси Душанбе». После вступительного слова президента Федерации футбола Таджикистана Рустами Эмомали и выбора рабочих органов конференции был показан видеофильм о деятельности Федерации за период 2016-2019 года. В фильме были отмечены успехи и результаты Федерации за последние 4 года. Далее делегаты конференции заслушали доклады о финансовой деятельности Федерации футбола Таджикистана за период 2016-2019 годы и ознакомились с изменениями и дополнениями в устав Федерации футбола Таджикистана. Одной из важных частей конференции было избрание президента Федерации футбола Таджикистана. Рустами Эмомали на безальтернативной основе был переизбран на пост президента Федерации футбола Таджикистана на 3-й 4-летний срок. Сразу после своего переизбрания президент Федерации футбола Таджикистана Рустами Эмомали поблагодарил делегатов конференции за доверие и отметил, что быть президентом Федерации – большая ответственность, и выразил уверенность, что те, кому дорог наш футбол, будут продолжать трудиться во благо развития данного вида спорта в нашей стране.
В следующем году Таджикистан будет отмечать 30-летие со дня независимости страны. Это большое событие для страны в целом. В связи с этой годовщиной необходимо больше проводить спортивные мероприятия и соревнования во всех регионах, заявил Рустам Эмомали. Всем ответственным лицам было поручено создать в ближайшее время четкий план мероприятий по организации соревнований различного уровня в течение всего следующего года и провести их на высоком организационном уровне. По предложению уважаемого Рустама Эмомали участниками было поддержано переизбрание на новый 4-летний срок первого вице-президента и вице-президента Федерации футбола страны. В завершении мероприятия на основе новой редакции устава в исполнительный комитет Федерации футбола Таджикистана были избраны 15 членов. Все делегаты конференции были призваны приложить максимум усилий для дальнейшего развития и массовости футбола в нашей стране, а также создания условий для достойного представления нашего футбола на высоком уровне. Уважаемые телезрители, это были главные новости к этому часу. Оставайтесь с нами и будьте здоровы.